Здравствуйте, друзья! С вами доктор Болотова. И мы продолжаем цикл рассказов о гомеопатических препаратах. Влажный кашель можно ли лечить гомеопатией? Конечно, да. Основные препараты для терапии это пульсатила, силицея, станнум, фосфор и калий-бихромикум. Конечно, их значительно больше, но чтобы узнать о всех гомеопатических препаратах для терапии влажного кашля, приходите учиться в школу гомеопатии Болотовой на начальный курс. Что такое влажный кашель? Кашель с мокротой. И мы будем с вами на следующих наших встречах дифференцировать влажные кашли в основном по мокроте, а также по некоторым особенностям, которые присущи для препаратов для терапии влажного кашля. Если вы хотите узнать о лечении каких-то болезней побольше, пожалуйста, напишите об этом. До новых встреч, друзья! Не болейте, будьте здоровы и ждем вас снова!